Здравствуйте, уважаемые любители народного творчества, хорошей, доброй песни. Сегодня в эфире, как всегда, любимая ваша передача «Искры камина» в гостях у Митрофановны. Здравствуйте. Сегодня мы решили пригласить молодых ребят, трое молодых парней, которые занимаются музыкой уже давно, которые уже достаточно известны. Я вам сейчас их представлю. Это Виталий, Александр Мацера, братья, и Артем Райхерт. Здравствуйте. Здравствуйте, ребята. Громкие. Ну и, наверное, мы хотели бы ответить на первый вопрос, который интересует, ну, наверное, и вас, и зрителей. Почему все-таки парни, да, и дуэт «Мама»? А на самом деле ответ очень прост. Это по первому слогу нашей фамилии. Мацера. Мацера. Да, мы родные братья, правда, у нас разница с Виталькой 11 лет, но это не мешает нашему тандему, существованию. Кто старше? Спасибо за комплимент. Да. Тёма. Тёма. Ну, мы привыкли на наших передачах слушать гармонь, баян, задушевную народную песню. А сейчас зрители, а откуда эти веселые ребята такие яркие, громогласно причесанные, красиво одетые? Вот. А чем они занимаются? Тоже песни поют? Вы знаете, не только песни поем, еще и танцуем, сочиняем, потому как мы ведущие на праздниках. Ну, начнем, наверное, сначала со студии. Пришли мы в студию и познакомились. И мы же тогда не знали, слышали, что есть Митрофановна, знали песни. А в лицо их не видели никогда. И тут пришли на студию, по КВНовски еще нашему прошлому. Надо было записать какой-то плюс-минус. Вот, познакомились с Артемом. Я два слова про него добавлю. Артем Райхерт – это весь звук всех программ в гостях у Митрофановны «Искры камина», которые вы слышите, это создает он. Он активный участник ансамбля Митрофановна, солист, клавишник, звукорежиссер. И вот сегодня он пришел к нам на программу в качестве гостя «Искры камина». И мы очень рады его видеть. И мы так понимаем, что ваше творчество теперь состоит из 3 человек. То есть кто-то пишет музыку, кто-то пишет тексты, кто-то записывает это на студии. То есть вы втроем создаете все свои песни. Вот этот человек, который заставил меня поверить. Я как-то сначала, Виталий-то у нас всегда пел на праздниках, а я как-то там что-то не бэк был. И как-то всегда стеснялся, что ли. А Артем как-то вот заставил поверить, что у каждого голоса, как и у каждого исполнителя, есть свой слушатель. Одна из первых песен, которая была написана, это песня «Бабушки». Она была написана тогда, когда, к сожалению, не стало наших бабушек. И я хотел бы сейчас обратиться к вам, уважаемые наши бабушки, мамы. Когда ваши внуки, ваши дети снимают вас на различные гаджеты, не запрещайте им это делать. Потом, как вы всегда говорите, потом, ой, я плохо выгляжу. Нет, потом может не быть. Кто утром раньше всех встает, готовит нам оладушки и ласково так назовет: эх, вы мои косатушки, кто ночки темные не спал у твоей кроватушки. Вы догадались все уже, это наши бабушки. Ну как, на Украине мы жили, родители в Винницкой области. Все крестьяне были. Вообще такие работящие и талантливые. Каникулы или праздники, мы в гости едем к бабушкам. У них всегда теплее, вкусней, скучали по ладушкам. Сковорода вдруг зашкварчит, тебя притянет, как магнит. А запах, ой, какой стоит, мой руки бабушка твердит. Я так всегда говорю, кто молодым не был, тот дурным не был. Гуляли. Это баба Нина. Куда денешься? Все перенесла, все пережила. Наверное, согнула меня так. Платок и старенький халат, в ходьбе помощник, палочка. Добром глаза ее горят,
И каждый внук ей лапочка. Как не приедешь в гости к ней, у ней всегда оладушки. Остался в житие навсегда у доброй, милой бабушки. Мы с каждым годом все взрослей, уж не играем в ладушки, но в жизни не встречал вкусней оладушек от бабушки. Хочу я в детство на денек, хочу я снова к бабушке. Но только лишь теперь во сне увижу те оладушки. Но только лишь теперь во сне я обниму вас, бабушки. Как жаль, что только лишь во сне я к вам приеду, бабушки, бабушки. Дай Бог вам здоровья и всего хорошего. Ребят, я очень внимательно слежу за вашим творчеством, причем я знаю вас давно. Ну и как бы я не буду скрывать, что я очень настороженно отношусь вот к таким проектам. Вот КВНщики пришли, сами пишут музыку, сами пишут тексты, темп 120, все это танцевальное, стиль диско. Но я это понимаю как коммерческий проект, то есть это клубная музыка, пришли, потанцевали, заплатили, ушли. Ну, потом повнимательнее, причем с развитием вашего творчества, чем вы дальше создаете свои песни, я, значит, прихожу к выводу, что это не просто так, что это вот идет из души, что вы хотите что-то сказать зрителям. И вот у ребят есть пока одна единственная пластинка, да, у вас? Вторая уже. А, это уже вторая, вот с названием «Мама». Здесь 18 песен, и я вас уверяю, что ну, есть о чем подумать, есть о чем поразмышлять. Может быть, не все там ровно, не всем понравится все. Но я думаю, что обязательно нужно прослушать, если будет возможность, вот эту вот пластиночку. Вот вы втроем создаете свои теперь песни. Вот вы на студии, как у вас приоритеты какие-то есть? Вот вы как авторы приходите и говорите Артему, вот будем вот делать вот так. Артем говорит, нет, так мы делать не будем, будем делать по-другому. Как вот у вас это творчество происходит? Артем, ну-ка вот ты расскажи. Вот в первую очередь тексты, которые приносит Саша, они мне очень близки по многим темам. То есть ты их читаешь, ты их анализируешь и естественно, говоришь, даже что ну вот это вот не более то. того, когда пишем, какие-то слова корректируются, справляются. То есть я стараюсь проникнуться и как-то это в музыке передать непосредственно, сделать более глубокую аранжировку, чтобы драматургия была в песне, чтобы смысл как-то подчеркнуть. Понятно. И еще вот мы говорим, что вот настрой, на самом деле еще очень сильно мне помогает моя супруга в текстах, который по образованию филолог, учитель русского, Ну, это повезло, литературы. тебе повезло, да. И она тоже автор многих песен, в том числе и о нашем любимом селе Долгодеревенское, где вы принимали участие в съемках, тоже в создании, в съемках клипа. Там вечером светлее горят огни, там ждут тебя всегда и в ночь, и в дни, когда нас жизнь на прочность мерит. Тебя там помнят, ждут и верят. Из Челябинска недолгая ведет меня дорога в долгую. Здесь сады в начале мая так красиво зацветают. Мостик через речку Зюзелку и туман над нею поутру. Мои улицы приветные, воспоминания заветные. Вот мы с удовольствием посмотрели вот этот фрагмент. Конечно, это не полная работа, не законченная. Но я заметил вот в вашем творчестве, понятно, вы еще не нашли свою конкретную дорогу, свой стиль, вы в поисках.
Вот каждая песня имеет свой Экспериментируют они, эксперимент. здорово. Я почему и заострил внимание в нашем разговоре, что студия, на студии все что угодно. Можно в любом стиле записать песню. А вот одно направление, одна дорога. Я понимаю, скорее всего, для вас это тема, да? О чем мы поем, да? Вот песни. Вас сегодня встречают на площадках. Вы много ли гастролируете? Вот? Начали с этого года. Мы, наверное, так и не решились бы Буквально выступать. с февраля. Да. С нашего родного поселка в Казахстане. Началось все Вы сами с из истоков, Казахстана? сами из Казахстана, откуда, в принципе, все и началось. Там мы провели. Вы там дали первый концерт, Первый да? концерт. Как вас встречали там? Много было народу пришло? Было страшно. Это самое страшное, наверное, где было выступать. Именно ждали нас там. И Ну, перед своими всегда, Виталий, хочет сказать, что Это выступать всегда- волнительнее. И вы сейчас тоже это движение поддерживаете, казачьи, потому что я знаю, что у вас и песни есть казачьи. Да, когда вот была записана песня, мы решили снять клип. Ребята подходят к творчеству, Так, к этому делу. видно, глаза горят, мысль вперед, где-то должны Творческую слышать вот эту энергию. от стариков, Учиться от у кого. именно родителей. казачество мы из рода казачьего. Вот это уже ближе. Внутри. Мне это ближе, потому гены. я сам потомственный казак, уральский, поэтому мне интересно, почему вы взяли эту тему. И чем еще дорог нам этот клип, что в съемках клипа везде принимали участие батюшки, которые тоже снимались, давали свое благословление. Поэтому нам этот клип очень дорог. Можно посмотреть. И... Надо посмотреть, давайте посмотрим. Надоело казаку воевать, надоело кровь свою проливать. Пуля дура, ж ты дурак, не боится их казак. Не ходи на Русь, ты матушку враг. Пуля дура, ж ты дурак, не боится их казак. Не ходи на Русь, ты матушку враг. Ох, не гоже казаку слезы лить, не дай Бог вам казака рассердить. Казак чарочку нальет, усы вытрет, бой пойдет. На Россию не ступай, злой народ. Казак чарочку нальет, усы вытрет, бой пойдет. На Россию не ступай, злой народ. Ох, как свята дружба для казака, пусть хоть жизнь его в бою коротка. Друг за друга все горой, дух несет их боевой, а под каждым братец конь вороной. Друг за друга все горой, дух несет их боевой, а под каждым братец конь вороной. Надоело казаку воевать, надоело казаку умирать, надоело казаку воевать. Ребята, как молодые люди, очень активно используют интернет в своем творчестве. И я знаю, что они проводят там акцию, они совершенно бесплатно рассылают свои диски. Вот я был удивлен, я честно скажу, ну они в друзьях у меня, я посмотрел,
Вот давайте адрес, значит, мы вам присылаем диски. Вот расскажите немножко об этом проекте. Это вот почему, зачем это делается? Бесплатно Почему это причем, делается? я так понимаю. Это совершенно бесплатно. Вы знаете, мы решили провести такую акцию, назвали ее «Письма счастья». Во-первых, люди у нас отвыкли получать письма. Настоящие, живые, конверты. Это не то, что приятно. Единственное, что мы просим от людей, пришлите назад ваше фото с нашим диском. Чтобы нам было приятно, что вот вы, до вас дошло письмо, что наше То творчество есть, где-то... да, посредством писем вы таким образом еще и создаете себе аудиторию, правильно? То есть, Знакомятся со своим знакомятся, и творчеством, люди уже вас своими песнями. поняли, они вам ответили, значит, приняли ваше творчество, приняли ваши песни. Вот родина, деревня, село, значит, мама, родители, бабушки. Это вот сейчас в вашем творчестве, ну, я бы сказал, почти основное. То есть вы дошли уже до того уровня, когда вы рассуждаете уже с позиции, вот с гражданских таких позиций, с серьезных позиций. Расскажите немножко вот об этой стороне своего творчества. Мы выходцы с большой семьи, а в больших семьях, в семьях как-то Да, по-другому. тема ценят родины, жизнь. она близка, малая родина, своя семья в целом, большом. Тема деревень. Деревень и все и так далее. Вот я знаю, что у вас песни очень интересные Вот. на эту тему. Надо послушать, надо Да, посмотреть. который клип сейчас посмотрим, мы показали Как он называется? «Моя деревня», и мы хотим, чтобы наши деревни не были такими. Какими сейчас вы их увидите? Да. За туманом ничего не видно, за туманом только видно дуба зеленого, только видно. Что-то мне сгрустнулось, стало тяжело. Фото мне попалось, на нем родимое село, колхозные поля и пруд, речка, сельский клуб, контора с председателем и над скамейкой дуб. Мотоцикл, старенький Урал, Петрович курит свой опал. Эх ты, моя деревня, как я заскучал. Старики да куры и пару лошадей, вот и все, что осталось от деревни, от моей. Колхозное поле и тополь у ворот, но в душе моей моя деревня все живет. Эх, как так получилось, деревни бросили своим. Эх, а в городах нам снилось, как манят нас к себе они, где колхозные поля и пруд, речка, сельский клуб, контора с председателем и над скамейкой дуб. Мотоцикл, старенький Урал, Петрович курит свой опал. Эх ты, моя деревня, как я заскучал. Старики да кури и пару лошадей, вот и все, что осталось от деревни, от моей. Колхозное поле и тополь у ворот, но в душе моей моя деревня все живет. Старики да кури и пару лошадей, вот и все, что осталось от деревни, от моей.
Но в душе моей моя деревня все живет. Ну, ребята, естественно, традиционный как такой вопрос. Вот у вас сейчас сложился уже такой хороший, дружеский, плотный творческий союз. И мы внимательно очень смотрим за вашим творчеством. Какие планы? Вот, чем сейчас занимаетесь вот, вы втроем? На данный момент мы пишем 3-й альбом. Вас, зритель, ждет большой сюрприз. Очень глубокий по смыслу, то есть отталкиваемся от опыта прошлых альбомов. То есть... Мы вообще родину не делим нашу. Для нас, мы жили в Казахстане, родители у нас там живут. Кстати, «Искры камина» тоже очень популярная программа в Республике Казахстан. Ее смотрят, любят, знают. Если она им понравится, Казахстан, привет тебе. Я пригласить хочу к себе. К нам на Урал с семьей давай. Дела бросай и приезжай. Привет, Россия, как я рад, что позвонил мой русский брат. Недавно только вспоминал, как приезжал к вам на Урал. Ну расскажи, как дом, семья, какой сегодня курс рубля? У вас там лето и печет, у нас уральский дождик льет. Все, слава Богу, у меня и дом, работа, и семья. А курс сейчас 1 к 5. Жара стоит, с ума сойти. Моя Россия, мой Казахстан, наш край единый, нам Богом дан. Под небом мирным нам жизнь для добрых дел дана. Россия, Казахстан, Москва, Астана. Мы неделимы, Родина одна. Россия, Казахстан, Челябинск, Костанай. Откуда мы с тобой, не забывай. Моя Россия, мой Казахстан, наш край единый, нам Богом дан. Под небом мирным нам жизнь для добрых дел дана. Россия, Казахстан, Москва, Астана. Мы неделимы, Родина одна. Россия, Казахстан, Челябинск, Костанай. Откуда мы с тобой, не забывай. Россия, Казахстан, Челябинск, Костанай. Откуда мы с тобой, не забывай. Мацера Виталий. Мацера Александр. Дуэт «Мама». большое спасибо вам, ребята, за ваше творчество. Молодцы. Хочется пожелать вам, конечно, дальнейших успехов. Пусть вас все знают, приглашают. Этого тоже хочется и нам, с Сергеем Николаевичем. Наверное, мы и пригласили вас сегодня на эту передачу, чтобы люди познакомились с молодым поколением. Есть кому, так сказать, заменить наших старичков и сказать хорошую, доброе слово и правду. И если вы хотите получить вот эту пластиночку дуэта «Мама», то пишите нам письма. Адрес очень простой. 454-113, площадь Революции 4, город Челябинск, программа
Искры камина.